Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео поговорим о народных приметах на 10 июня. Поговорим о том, что можно делать в этот день, что ни в коем случае нельзя делать и что предки наши завещали нам на этот день, друзья. Все более подробно в этом видео. Итак, 10 июня православная церковь вместе с крестьянами почитает память святого Никиты Калкидонского. В жизни он был очень прост, всегда помогал людям, был безумно добрым и доброжелательным человеком. Он отличался своим милосердием и всегда находил, чем поделиться с малоимущими людьми за веру и преданность Христу. В народе его все знали как порядочного крестьянина и исповедника. Святой Никита был в свое время арестован, а спустя некоторое время отправлен в ссылку, где и провел остаток своих дней. В старые времена наши предки называли этот день гусятником. В этот день молились для того, чтобы получить поддержку в защите от злых диких птиц. Они крали с пастбищ и дворов людей их гусей. Гуси, в свою очередь, считали значащими птицами на Руси. Во-первых, их стоимость была достаточно велика, а во-вторых, они требовали особенного внимания и трепетного ухода. Согласно другой традиции, сегодняшний праздник Никиты Гусятника обязательно стоило задобрить водяного. Это делали для того, чтобы он не пугал и не доставал любимых домашних птиц. Данная церемония проходила так: забивали самого лучшего и самого красивого домашнего гуся, а в водоем бросали уже тушку. Голову гуся было принято нести на птичий двор и класть на самое видное место. Так считали, что домовой не заметит пропажи, когда будет пересчитывать их по головам, и не разозлится на своих хозяев. Погода уже была совсем теплая с раннего утра, и дети старались выйти пораньше гулять, чтобы не попасть под жару. А роса поутру была частая, а если она исчезала, то сразу же после восхода солнца. Это могло означать только ухудшение погоды. А когда роса продолжала держаться и быть на траве, значит, будет отличный урожай хлеба в этом сезоне. Радуга, которая быстро исчезала сразу же после дождя, к ясной и теплой погоде. А когда она еще долго стояла, то говорили, что стоит ждать какой-то неприятности. 10 июня смотрели на погоду в общем, и если была она сухая, то это сулило отсутствием дождя аж до августа месяца. Сегодняшний дождь, который начался при восходе солнца, прекращался не раньше вечера. А если дождь сопровождался солнцем, то считалось, что будет влажный и затяжной день. А чем мельче и чаще капал дождь, тем дольше по продолжительности он шел. Согласно поверьям, 10 июня темные силы начинали гулять и балдеть. Они громко пели, кричали и водили свои хороводы, а выглядели они как красивые и стройные девушки. Эти девушки то и делали, что манили своей красотой мужчин. Вытаскивали их далеко-далеко в поле и кружили в своих хороводах, забирая напрочь у мужчины всю его мужскую силу. Наши предки верили, что при виде таких дев, тем более ближе к вечеру, нужно было закрыть глаза и про себя 3 раза прочесть молитву «Отче наш», а следом произнести «Спаси от соблазна». Мужчинам стоило прежде хорошенько подумать над тем, идти ли им на веселье к таким красавицам или нет. Согласно рассказам людей, красавиц интересовали не только мужчины. Они легко могли украсть детей и положить где-то без присмотра в стоге сена, поэтому матери редко отпускали сегодня своих детей куда-либо.
Если люди замечали ребенка одного, то это означал позор его маме. Ее высмеивали перед всем городом, и потом еще очень долго проходящие мимо прохожие показывали на нее пальцем. Таких мифических дев называли полудницами. В такие праздники люди собирались на собрания, выбирали часовых для того, чтобы они караулили какие-то части села таких историй. Чаще всего ставили на караул девушки или девочек, и потому что они были подвержены меньше гипнозу и соблазну со стороны таких темных сил. При встрече с ними старались договориться и ни в коем случае не ругаться. По рассказам, девы были агрессивные и ходили со сковородкой. При желании могли этой сковородой испортить даже весь урожай хлеба. А для урожайного года проводили специальные обряды. Первый гриб старались срезать и произносить следующие слова. Слова звучали следующим образом. Как грибок в земле рос и дал большой прирост, так и рожь будет колоситься, много ее уродится. А собранные сегодня грибы с большой радостью жарили и делали вкусные пироги. Была традиция даже, что глава семейства или самый старый в семье должен был первым попробовать грибное блюдо. Изделиями с грибами делились с соседями и гостями. Такой жест положительно влиял на отношения между семьями. Также не стоило отказывать от помощи нуждающимся, потому что такая народная примета пошла для того, чтобы люди делились, чувствовали и помогали бедным, поддерживали их в трудную минуту и не разделяли на разные слои населения. Люди того времени верили, что именно сегодня Боженька ходит по улицам и дорогам среди обычных и простых людей в образе нищего и просит помощи. 10 июня не рекомендовалось совершать какую-то тяжелую работу. Огороды обходили стороной, а на лодке даже не спускались на рыбалку. Люди были заняты исключительно повседневными и бытовыми делами. Рекомендуем и вам сегодня отдохнуть, собраться с силами и провести этот день без особых хлопот. Все большие дела оставьте до понедельника и к вечеру старайтесь расслабиться и насладиться теплой погодой, зелеными и цветущими деревьями. А если у вас выйдет собраться на небольшую прогулку, то это будет лучшим завершением данного дня, где отдохнет и тело с душой, и мозг разгрузится от рабочей и напряженной недели. Сегодня также не брали и не давали в долг деньги, так как раньше считалось, что свое счастье таким образом человек отдавал, а чужое горе приобретал. С таким не шутили и старались избежать данной ситуации хотя бы на пару дней. А именинники 10 июня отмечают Игнатий и Никита. Также запрещено было на Никиту Гусятника открывать окна и двери настежь, иначе в дом могут, считалось, что проникнуть злые духи. Они нарушат ваш покой ночью, а днем испортят вещи, побьют посуду и всех рассорят. Также считается, что если оставить открытой дверь в доме, где есть незамужняя девушка, то она еще долго не сможет выйти замуж. Также финансовые операции не стоит совершать на Никиту Гусятника, если нет уверенности в том, что вы делаете. В противном случае вы можете, к сожалению, понести убытки. Конечно же, на этот день есть и некоторые запреты, которые касались принятия гостей и похода в гости самому. Поэтому, выходя из чужого дома, следует выходить с кем-то другим, иначе можете остаться в одиночестве на некоторое время. А гости, которые вышли из вашего дома, к сожалению, могут прихватить с собой удачу. Друзья, вот такой у нас с вами день 10 июня по народному календарю. Ну а далее у нас с вами лунный календарь на 10 июня.
По лунному календарю, друзья, нас ждут с вами 11 и 12 лунные сутки. А растущая луна в знаке зодиака Весы. Обращаем внимание, что сегодня нас ждет напряженный день, который считается самым сильным из всего лунного цикла, а также одним из самых удачных из всего лунного месяца, несмотря на суровость. В организме происходит пробуждение мощных сил. Сегодня можно увидеть, как реализуется то, что задумалось или наметилось в начале лунного месяца. В какой-то степени сегодня сложный, неоднозначный лунный день, двойственность которого скажется на всем, что будет сегодня происходить. Многие люди не смогут контролировать в себе эти две стороны и будут удивляться собственным взрывом раздражения, вспышкам ярости, которые будут исчезать так же внезапно, как и появляться. Энергия распределяется в это время очень неравномерно. То будет казаться, что вы можете свернуть горы, то уже через минуту будете падать от собственного бессилия. Также эти лунные сутки помогут вам обрести только кто умеет именно владеть энергетическим потоком и перераспределять его самостоятельно. Только так можно справиться с тем энергетическим вулканом, который обрушится сегодня на многих. В моменты такого обрушения может открыться истина, которую нужно запомнить и понять, потому что всплески энергии сегодня достаточно сильны, но очень кратковременные. Предельная внимательность и крайняя осторожность могут уберечься от неправильных решений. Для намеченных на сегодня дел необходима планомерная подготовка. Если подготовка не будет проведена, то и начинать дела не стоит. Перегружать себя нельзя. Но и помните, что пассивность в этот день противопоказана. Проявите внимательность, осторожность и во всем соблюдайте баланс. Свою энергию сегодня лучше направить не на результат, а на процесс и приложить усилия к завершению начатого. Важно, чтобы действия имели позитивную направленность, иначе мощная энергетика может разрушить все на своем пути. Бросать начатое сегодня не рекомендуется, нужно обязательно все доводить до конца. Что же касательно стрижки и волос, то сегодня любой мотив для визита в салон красоты – это будет отличная идея. Попробуйте сделать новую стрижку, но придерживайтесь классических вариантов. Результат будет ошеломляющим, и вы буквально устанете от комплиментов. А ваши волосы порадуют вас блеском и здоровьем после косметических процедур. После посещения салона красоты прогуляйтесь по интересным и красивым местам. Сходите сегодня в кинотеатр, музей или ресторан. Стрижка в этот день позволит встретить свою судьбу, а неуверенным в себе обрести уверенность. Если ваше финансовое состояние не позволяет провести вечер в салоне красоты, это не повод отказаться от прелести жизни. Позовите подруг и устройте дома спа-салон. Потом наденьте красивую одежду и приготовьте ужин. Также получите сегодня максимум, постарайтесь удовольствие от этого дня, и таким образом вы сможете привлечь удачу в свой дом. Помните о том, что окраску натуральными красителями расширит сегодня деловую деятельность. В этот день повышенной энергии, поэтому уложите волосы особенно хорошо. Вот такой, друзья, у нас с вами день 10 июня по народным приметам и по лунному календарю. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео, обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. А прямо сейчас на экране, друзья, вы видите два прямоугольника. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, друзья, и смотрите. Там много полезной, важной, нужной и интересной для вас информации. Всех вам благ. Услышимся уже с вами в следующем видео.